Всем привет! Сегодня у нас 7 апреля, вторник. Решили опять мы выехать в Косулинскую. Все-таки ждем мы этого леща. Хотя по видео смотрел, что-то выставляли, он там. Но категорически клювать не хотит. С дна кормится, а брать не хотит. В чем проблема, никто не знает. Ну, как обычно, на лед зайдем, пробуримся, закормимся, посмотрим, что там подо льдом, какая обстановка, и включимся. Все проверили камеры, рыбы стайной нету. Вот сейчас была первая поклевка, вон. Вот он. Такой кунек. Матросик попался. Ушли вообще сегодня больше полметра где-то. Ничего найти не можем все равно. Сейчас будем дальше искать. Что там, ребятки, сидит? Я имею в виду, ветрище опять не повезло нам. Смотри, что делать. Съела. Морму что-то сжирает. Не знаю, солнце светит в камеру. Видно вам, не видно? У спины ветер. Либо очень мелкий, либо очень хитрый. Для поиска поставил леску 208. Кирилл, здесь не надо. Угу. При том, что лунка не кормленная. Лунка не кормленная вот эта. Он затихла опять. Матросик мелкий. Сейчас на мормуш взял, на верхний крючок. Матросик мелкий. Кому-то, конечно, съездила по губам здесь. Но не факт, что что-то крупное было. Щепотку мормыша кинул. Дно здесь травянистое. Не знаю, ребята, что с ветром. Но ветер ужасный. Кирилл такого поймал. Все, попер. Думаю, на глубину уходить. Нечего тут делать. Что, ребятки, взялось. На глубину ушли на 4 метра. Ну, чебак мелкий. Чебак мелкий. Опять мухомор. Ой, вернее, мормыш. Сыпанул дунаевской прикормки сверху прямо.
Все, я запутал тебя, все, нафиг. Снимай петваришки. Запутала нам все вообще. Чебака выцепил. Какой-то желтый, он не поймешь, зеленый или... Сейчас по чайной ложке. Ну вообще, за мормышку на мотыля. Вот такой. Мелковатый. Ну пойдем. Сейчас ну, ты варежка на свистни. Хороший. Хороший чебак, зачетный. Кирилл еще цепанул что-то. На него поперло. Забывает только что-то забагрил. Ветер вообще все летает. Что-то зацепил. 2.08, блин. Тяжко идет. А? Мормыш? Пробил хорошо его. Вот такой. Что-то цепанул, стол поехал. Что-то не очень крупное, по-моему. Чебычак. Мормыш. Все перепутала. Нет, перепутала. Выцедил. Хорошего. Кирилл опять всем шару дает. Бачит на поплывок. На поплывок поклевки видно. Вот он тихонько приноровился. Чебычакс. Чебычакс. Поплавок улетел. Я все запуталась. Чуть чебак не вылазит. Вот это да. Такой. Я-то все запуталась. Подъем был какой-то непонятный. Ух ты, ух ты, ух ты, ух ты, ух ты. Что-то там дерзит. За мормышку. Это не подлещики. Что это такое? А?
Смесь опять. Дай перчатки, Кира. Говорю, подъем был. Это этот. Как он? Короче, гибрид. Что-то еще бахнуло. Сошла прямо в лунке. Не видел, что даже. Чупак, вот это да, вот это зачет. Алексей поймал. Хороший. Ух, вот такого подыскать. Может, расклюется, а? Будем надеяться. Маленький наглый, блин. Сейчас я зацепил у него мормышку. Это еще не передай. Это корыто полное всего. И то катается от ветра. Как мы рыбачим. Ох. Ребята, наш улов. Вот это корыто полное. Его ветром таскает. Набитое все. Сами видите, какое ветрище. Сейчас уйдем под берег от ветра подальше. Там еще попробуем и все, сворачиваться будем, потому что все замерзли. Продувает насквозь, блин, уже невозможно. То есть как-то так. Окунька вымутил. Сам не ожидал такого. Что сидим под берегом. Колючий. На мормыш проколол. Сохранится. То на этом окуньке мы закончим рыбалку. Сейчас до базы дойдем, еще включимся. Потому что ветрище. Ничего не слышно. Запись звука, наверное, ужасная будет. Ну что, ребята, походили опять, половили. Нагулялись вдоволь. То есть такого, кого бы хотелось клёва, не увидели. То есть мы остались в Косулинске, человек у нас ушел под лэп на русло. Он тоже не очень половил. Ну, ветрище. Так-то можно было еще сидеть. Может быть, еще и что-то половили. Но невозможно сидеть. Такой ветер, тем более северный. Ой-ой-ой. Так что вот так. Рыба еще по весеннему не клюет. Я так понимаю. Ну, хотя говорят, на той неделе были выходные. А нет, выходные кто-то полавливал. В районе Насоски. Ну, то есть мы сидели, клёв был. Посмотрите сами. Убедитесь, какой. Без мотылки ничего не работало. Ну все, всем пока. Подписывайтесь на канал. И на льду уже старайтесь осторожными быть. Все, всем пока.